Давным-давно в далекой-далекой стране у самых синих гор жил-был ветер. О, Ганжи, Ганжи, Бабая. О, Ганжи, Ганжи, Бабай. О, Ганжи, Ганжи, Бабая. О, Ганжи, Ганжи, Бабай. Сегодня свободный вечер, сегодня дома прекрасный вечер. Я зависаю, как стрёмный дельтаплан. По телеку матч Ювентус-Манчестер. Я наслаждаюсь футбольной встречей. В стакане пива, в башке шайтан-туман. О, Ганжи, Ганжи, Бабая. Я продвигаюсь по теме. Ганжи, Ганжи, Бабай. Эх, хорошо. О, Ганжи, Ганжи, Бабай. Я продвигаюсь по теме. О, Ганжи, Ганжи, Бабай. Мои мысли купаются в лунном свете, как две жирафы из Серенгети. Одна самец, а другая еще нет. Потихоньку падает напряжение. Я замедляю движение молекул атомов Солнца и планет. О, Ганжи, Ганжи, Бабая. О, Ганжи, Ганжи, Бабай. Ай, хорошо. О, Ганжи, Ганжи, Бабая. Ганжи, Бабай. Хорошо. О, Ганжи, Ганжи, Бабая. О, Ганжи, Ганжи, Бабай. Продвигаюсь по теме. О, Ганжи, Ганжи, Бабая. О, Ганжи, Ганжи, Бабай. Вот такая история случилась давным-давно в далекой-далекой стране у самых синих гор.